Я знаю. Сейчас пусть посмотрим. О, 10-й. Кстати, горели в закрытом состоянии. Заходит сейчас. За агрессором. Как у нас? Переисходит от нас. Все закрыты, да? Да, в закрытом состоянии. Потом находится в тумбочке. Все без повреждений же. Сейф без повреждений. Было службовое помещение. Отсутствует выдвижный ящик. Второй слева. Письменном столе. У меня еще расташовано. На другом поясе. Хорошо, у вас не улучшалось? Ничего не выделилось. Назначено объявление. Вы Кабинет 26, по-моему. Нет, пишет, Хозяева что знают просто в номер закрытом кабинета. состоянии. 26. До кабинета 26. что еще? Флигель в закрытом состоянии. Отсутствует. Вещи, Документация на столе. Дальше от меня. Алло? Громадянка, сейчас мы узнаем.